У вечности в горсти, в ладони мироздания, звезде шепчу, прости, исчезнувшей в лобзании, в молении любви, а свет ее тревожен, летит не в забытии, но кажется моложе, она давно не та, исчезла или стала. Чернее, как вода над кромкой пьедестала кумира горних сфер, чья вечность ныне блекла звезда. Ты нам пример, волнуешь эти стекла и сферы бытия, и солнце не погасло лишь потому, что я зову тебя в ненастье.